Всем привет, друзья! Вы на канале VladPlay, Сегодня я буду подниматься на левел, Осталось только сыграть бой и выиграть его. Фух. Шикарно. Восьмой левел. Сразу гигантский скелет. Кидаем его и ждем, что он будет делать. А, вот все уже пользуются этим магом. Я не понимаю, зачем кидать? Так. Ну, по крайней мере, я сделаю вот такой вот Трички. Так. И зачем он это делает? Не понял. Я забираю вышку. Все, мне в пользу как бы. Так, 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 так. Что мне еще сделать? Сейчас. Давайте узнаем, что он сейчас будет делать. Шарик это. Умри, шарик. Смотри, какой шарик жирный. Ладненько. Если не устрел, то мне не посоветоваться. Ага, все. Он потратил свой фаербол. Ну, как бы мне это на пользу не идет, но все же. Давайте здесь что-то сделаем. Здесь кидаем это. И смотрим, что они сейчас будет делать. Ведьма. Так, сейчас я докидаю сюда ледяного. Матчик! Ага, у него опять комбинация. И что я сейчас буду делать? Я буду вот это вот делать. Так. Так. Все.

Ну что, давай уже. Нам мечта. Да, да. Так, ребята, я сделаю да. вот так вот. Так, у него есть светой шарик. Я делаю так убираю ну не все все сейчас да. сейчас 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 так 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 да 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 ребята все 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 я на восьмой арене все ребята на этом я закончу свое видео если вам понравилось поставьте лайк и кстати я играл вот такие вот колы и восьмая арена что у нас здесь специальное продолжение. Ну все, ребята, всем пока-пока.